30-40 жылдары қуаты жылына келімді 10 миллион тонна болатын жаңа мұнай өңдеу зауытын салу 400 миллион астам халқы бар орталық, оңтүстік және оңтүстік батыс Азия нарығына жаңар-жағармай тапшылығын және экспорттау шешу. Шындығында сонау академик Сатпаевтың кезеңіндегідей тәуелсіздіктің соңғы 25 жылында жүйелі масштабты геологиялық зерттеу барлау жұмыстары жүргізілген жоқ. Қазақстанда көмірсутектердің жаңа кен орындарын ашу үшін бізде қажетті әлеует бар. Бүгінгі үкімет сағатына көтерілген мәселелер бойынша біз арнайы ұсыныстарды дайындап, оны орындалуын жүйелі түрде қадағалаймыз. Но на сегодняшний день компания «Казмунайгаз» получила еще в 2018 году 17 участков, компания «Казахгаз» получила 18 участков, в купе на две компании 35 участков, и они на сегодня стоят в замороженном состоянии. Ничего вы с ними не делаете. 18 у «Казмунайгаза», 19 зарезервировано за «Казахгазом». Меры уже озвучены. Указ есть о либерализации главы государства, в соответствии с которым правительством разработан законопроект. Если в течение 3 лет меры не будут приняты, данные участки будут изыматься и передаваться на аукцион. Сколько дочерних компаний в группе «Казмунайгаз» и сколько из них убыточны по итогам 2023 года? Порядка 80 у нас производственных компаний. Есть убыточные, мы не скрываем, сегодня это порядка 10 компаний. Это в основном нефтесервисные. Почему? Потому что большие социальные у нас там обязательства, и мы должны их исполнять. Экологическим кодексом предусмотрено обязательство по применению предприятиям АСМ с 1 января 2023 года. Почему на сегодняшний день не установлены автоматизированные системы мониторинга и Минэкологии? Какие меры принимаются вашим ведомством по предприятиям, не исполняющим свои обязательства по применению АСМ? Из 91 67 установила, из них 24 не установила. Из 24 12 это коммунальные и энергетические. Оставшиеся 7 предприятий до конца текущего года должны установить. А по тем, которые не установили, были приняты меры административного характера. Штрафы у нас в размере 200 МРП. Почему в нашей нефтяной стране при каждой остановке НПЗ возникает дефицит нефтепродуктов? И как министерство планирует решать проблему диспаритета цен? Ведь все знают, что административный контроль очень легко можно обойти. Я хотел бы подчеркнуть, что с 2019 года при росте потребления бензина на 25%, вообще ГСМ, в том числе бензина, на 25%, мы с 2019 года не импортировали бензин 92. Это было в этом году связано с тем, чтобы не создать, наоборот, на всякий случай мы 20 тысяч закупили.